What I'm going to tell you about this evening is to show you some projects out of our office, which is called Raumposition, which could be translated as space position, which is kind of a tricky word game. And I will focus on the aspects of dialogical planning, actually on the aspects of dialogical planning in Vienna, to focus it a bit, because mainly our projects are being placed in the city of Vienna. So I will show two references in different scales of our office to show different methods and different needs of doing the dialogue in planning processes. Я говорю вам всем добрый вечер. Он благодарит Анастасию за приветствие, которое она просто сделала на прекрасном немецком. Он будет рассказывать о проекте своего бюро, который называется Raum Position. В переводе на русский это будет положение в пространстве или расположение в пространстве. Да? Это довольно труднопереводимая игра слов. И в своей лекции он будет рассказывать о проектах его бюро, которые посвящены планированию, построенному на диалоге. Это проект его бюро, который реализован преимущественно в Вене, потому что, в принципе, его бюро работает не только с проектами в Вене, но в данной лекции в основном будут именно эти проекты, и его лекция будет рассказывать о проектах, которые расположены на двух уровнях организации, то есть более крупном, более локальном, и, собственно, сейчас мы к этому приступаем. Okay. So before I start, actually I have to say thank you to you guys from the Minsk Urban Platform, because they just showed me around the city the last one and a half days. So in that 1.5 days, actually I had to skip some slides because I got so many impressions that I think that I have to put different topics in front of others. So you are the reason why I had to change some slides to the last hour now. So thank you for inviting me, actually, into being excellent hosts. Вот. Ну и перед началом лекции Ренек благодарит нас, урбанистическую платформу, за приглашение его сюда и за то, что перед лекцией за последние 1.5 дня мы провели его по городу, показали ему разные части. И именно по этой причине ему пришлось в последний момент частично переделать свою лекцию, вот буквально в последний час, потому что он понял, что есть некоторые темы, которые нуждаются в более подробном развитии. Вот поэтому он еще раз благодарит нас всех за то, что вы сегодня пришли, и мы приступаем к лекции. Very good. Okay, so Dialogue of Failure is the title of this lecture, and what I'm trying to point out is the question, or actually it's a thesis, a theory, that you threaten to fail in planning processes when you don't go the discursive way, when you don't do the dialogue with all the people that have to be involved in planning processes. Название лекции «Диалог или провал» адресует, собственно, основному моменту, основной теме, или, если хотите, тезису лекции Рене, который заключается в том, что если вы не организуете полноценный, полноправный диалог для всех заинтересованных сторон в процессе планирования, то вы в очень большой степени рискуете провалиться со всем вашим процессом. Okay, so now I will really start, and don't be afraid, that will be the only table I will show in this evening. But it shows the basis of a lot of planning processes that are taking part nowadays in the city of Vienna. Vienna is one of the fastest growing cities in Europe. Some Swedish chamber ranked it on 6th grade, but I don't show this ranking because hardly any Eastern European city appears in this table, apart from Bratislava, and I can't really believe that. Not even Moscow is appearing in this list, so it's kind of strange, but still Vienna is one of the fastest growing cities, nevertheless. We just hit the 1.8 million mark last year, and we will hit the 2 million mark in the mid-2020s, actually faster than those forecast shows. So a lot of effort needs to be taken to handle this high dynamic growth.
Вот. Ну вот первый слайд презентации. Ирина говорит о том, что вы не боялись, больше никаких табличек не будет показано, но тем не менее это конкретно показать нужно, потому что на ней сообщается информация, которая является основой для всего процесса планирования Вены. Дело в том, что Вена один из самых быстро растущих городов Европы. Ну, вот, согласно недавнему исследованию Шведского института, Вена находится на 6-м месте по скорости роста населения в Европе. Ну, Ирина говорит о том, что есть некоторые вопросы к этому исследованию, потому что там, ну, из восточноевропейских городов мы называем только Братиславу, говорит о том, что нету в этом исследовании даже Москвы, так что есть некоторые вопросы. Ну, хотя я скажу, наверное, там просто только Евросоюз, а не вся Европа. Вот. Но, тем не менее, вне зависимости от того, на каком месте в том конкретном исследовании находится Вена, это город, который быстро растет. Вот здесь на графике вы можете увидеть, насколько. В прошлом году Вена достигла точки в 1,8 миллиона жителей населения. Вот. И на самом деле Вена растет даже с опережением графика, и к началу 2020-х годов она должна достичь 2 миллионов населения. Ну и, конечно же, собственно, сама задача устройства этого роста максимально гармоничным образом, она является достаточно проблематичной. Okay. So, what you see here is a map of the city of Vienna with all the 23 administrative districts. And here it shows the differentiated dynamic of growth in the different areas. And not surprisingly, like, the big aerial city districts at the outskirts of the city are growing faster as there are much more potential of urban development areas, which is mainly on the other side of the Danube. Actually, this curve here, the Danube, can be imagined. So this district is, which is also the biggest district of Vienna, is also the fastest growing district of Vienna. And if this district was a city on its own, it would be Austria's fourth biggest city. Вот. Ну, собственно, на этой схеме вы видите разбитые на 23 административных района рост Вены. Вот. Как видно, разные районы растут с разной скоростью. Неудивительным образом наибольшая скорость роста наблюдается на периферийных районах, в которых гораздо больше пространства для развития города. И, собственно, основной рост сосредоточен на восточном берегу Данубе, который располагается с правой стороны, то есть Дунай идет вот так вот по диагонали слева направо. И, собственно, самый крупный район, который там показан, растущий самым быстрым, если бы он был отдельным городом, то он по своему населению был бы четвертым в Австрии. Так что это очень большой район. Okay. So, and what I will do now might be a bit one-dimensional and might even be politically a bit complicated, but I do it nevertheless. What I try is to overlap this map of different parts and intensities and dynamics of growth with a map that shows the election results of the last local municipal elections in Vienna of last year. And don't be afraid, I don't want to annoy you with local politics of Vienna. But this map shows mainly two colors, red and blue. Red for the that indicates the majority of social democrats, and the blue showing the majority of the so-called Freedom Party, the right-wing party of Austria, really on the rise, also in Vienna and all of Austria, actually. And what you can see here is that the right-wing party, which is kind of this anti-party and protest party and against change party, so to say, against urban development. So you can see that they gained the majority in exactly those areas that are confronted at most with urban growth. When I just switch back, you can see that it's the northeastern part and the southern part which are dominated by this empowered anti and protest votes. So what does that say? People probably have, maybe they don't have fear concerning urban development, meaning urban change, meaning change in general, but they have resentment.
And so it's not our job as planners to give political answers to those phenomena, but it's our responsibility as planners to do reasonable planning and to explain processes of change, to explain processes of urban development. Вот. Ну, собственно, то, что сделал Рене, по его словам, является не совсем, возможно, политически корректным, не совсем верно, но вот этот вот переход он считает нужным. То есть, что он делает? Он накладывает на вот эту схему дифференцированного роста различных частей Вены схему результатов на последних муниципальных выборов. И здесь есть два цвета. Красным цветом показаны те части города, в которых победили социал-демократы. Ну, там у них коалиция зеленая и социал-демократы. А синим цветом показаны партии, на которой показаны те части города, в которых победили правые. Это такая партия протеста, которая у них сейчас находится на подъеме. Если мы вернемся назад и вперед, да, то вы увидите, что эта партия протеста победила именно в тех частях города, которые растут с самой большой скоростью, в которых, соответственно, с самой большой скоростью растет, ну, происходит застройка, да, то есть можно предположить, что успех этой партии был построен именно на том, что люди были недовольны тем, каким образом это происходит, да, то есть, собственно, ну, неизвестно, насколько они в действительности боятся или не боятся самого по себе изменения, но понятно, что у них есть некоторое напряжение по поводу того, каким образом оно происходит, и очевидно, что градостроители не должны и не могут давать каких-то политически ориентированных решений и чего-то предлагать для политиков, но очевидно, что задачей планировщиков должно быть в какой-то степени объяснение жителям того, каким образом происходит процесс застройки, организация его максимально бесконфликтным и плавным способом. Okay. And so actually we have the second period of a coalition between the Social Democrats and the Green Party. The Green Party doesn't appear in this map because it hadn't gained the whole majority in any of those voting districts. Вот, ну и замечание по поводу политической ситуации в Австрии и Вене. В данный момент у них у власти находится коалиция между социал-демократами и зелеными, однако зеленые на этой карте не показаны, поскольку они не набрали большинства ни в одном из электоральных районов. Okay. So, what I tried to point out here is that our responsibility as planners is to explain this process of change, and here this dialogue comes into play. Because other than this anti-positions, urban development isn't a question of whether or not, so it's not a possibility to say no, we are anti-development, we are anti-change, we are anti-future, but it's a question of how. So, and here our responsibility of planners comes into play again, because this how can be planned and can be designed, and I can't give you a lecture about this instrument. That's the actual urban development plan of the city of Vienna. I just learned that Minsk is working on the urban development plan right now. So this one just has been published last year. There's done one all 10 years. And this is kind of the baseline for all urban development in Vienna. So it's quite superficial, but it's the basis every project refers to in any way. Вот. Ну и, собственно, завершая этот разговор о совмещении между разными районами города, которые растут с разной скоростью и результатом выборов, Рина говорит о том, что да, именно градостроители, именно планировщики должны объяснять жителям то, каким образом происходит развитие города, потому что в вопросе развития городов нет возможности ответить да или нет, а можно ответить только каким образом, да, потому что вы не можете запретить или остановить каким-то произвольным образом процесс развития города, да, ваш выбор заключается только в том, каким образом вы можете его направить. Вот, и Рене здесь приводит современный новый генеральный план Вены. Он говорит о том, что не будет нам рассказывать, каким образом конкретно этот документ устроен. Вот он говорит, что вот он узнал от Паши Нищенко, который работает в Минскграде, что и в Минске тоже сейчас как раз находится в процессе разработки такого документа. Вот. Но он просто вкратце замечает о том, что, ну вот, собственно, вот этот план, Степ 2025, в нем описано все на довольно поверхностном уровне, обозначена концептуальная рамка развития всего города,
да, то есть это такой довольно общий документ, вот, но опять-таки о нем Рене не будет говорить, но просто он упоминает, что есть как бы более высокий уровень организации, да, он работает на чуть более низком уровне организации. Okay, so just one look into this document. When you just open it up on the first page on the inside, it says something very interesting. It says Mut zur Stadt, which can be translated, I'm not sure if I'm correct, like courage to the city, which is quite a powerful message. It's the first thing you read in this document. So it tries to approach all the citizens, as well as all the decision makers, as well as all the developers with this message, showing like the need of having a courage to work not only on project next to project next to project, or not only to develop a residential area next to a residential area, but to really build a proper city, meaning having like this urban qualities we all appreciate, having mixed uses we all appreciate, having this urban thing we all want, so we all have to work on it. Вот, ну и есть важный момент, который касается генерального плана Вены, который, ну, Рене считает важным показать. То есть первое, что вы видите, когда вы открываете этот документ, это первая страница, написана следующая фраза «Mut zur Stadt» или «Courage to the city», то есть храбрость быть городом, если я правильно понимаю, да, то есть для того, чтобы развивать город по-настоящему, нужно быть смелым, нужно не бояться, да, и это именно то послание, которое создатели генерального плана хотят донести всем жителям, всем сторонам, принимающим решения в городе, всем девелоперам, о том, что для того, чтобы сделать город по-настоящему хорошим, нужно иметь некоторую смелость для того, чтобы не просто строить, скажем, спальный район рядом с другим уже построенным спальным районом, но делать то, что мы все по-настоящему ценим в городах, делать какие-то объекты отдыха, делать объекты смешанного использования, делать что-то сложное, иметь храбрость, пытаться сделать город действительно хорошим. И это такой как бы флаг и такое послание, которое генеральный план пытается донести всем, кто им пользуется. And the reason why I mentioned this instrument, okay, here you will see a similar map later on, but one of the few plans in this urban development plan actually is this map of the city, which indicates like the main focus areas of urban development, which would be the yellow points where new development areas are planned in the upcoming years. Вот, ну и собственно, опять-таки, Ирина замечает, что он не намеревается подробно описывать то, каким образом работает генеральный план Вены, но он все же считает нужным указать на этот документ. И вот эта схема, которую вы здесь видите, это одна из немногих схем в генеральном плане. И, собственно, на этой схеме показаны расположение фокусов будущего роста города. Они показаны желтым цветом. Вот, и, ну, вот они таким достаточно общим образом выглядят. Okay. I don't really have to comment that this would be when this is the upper level in planning processes, being the basis, like being the plan for the whole city, the urban development plan. On the lowest level, you have the very projects, like in architectural scale or in urban design scale. And what has been missing for a long time was the whole area in between the city scale and the project scale. Вот, ну и собственно, что Рене хочет показать вот этими картинками, это то, что есть один уровень планирования, это генеральный план. Этот уровень предоставляет самое, ну, главное основание для развития проекта в городе. А собственно, вот эти картинки, которые на этом слайде вы можете увидеть, это, собственно, уже конкретные проекты. И суть проблемы, которую он будет адресовать и которым будет говорить, заключается в том, что в течение долгого времени практически ничего не происходило между уровнем генерального плана всего города и уровнем, скажем, отдельных пространственных проектов или отдельных проектов зданий. Да? То есть долгое время никакой конкретной организационной структуры между этим уровнем не присутствовало.
So showed it in a different way. So we have this urban development plan on the top, and we have zoning plans and the very projects on the bottom. Zoning plans are those legal documents made by the city administration, where everything is fixed about the use, about the density, about the height of buildings on the very plot. So it's on this low level, it's the first time planning regulations get legal, get formal. Вот, ну и собственно на этом слайде в схематическом виде показана ситуация, которую Рене описывал выше. То есть есть один уровень, уровень генерального плана, это главный уровень, есть более низкий уровень, это уровень планов зонирования и отдельных проектов. На уровне планов зонирования определяются типы использования территории, плотность застройки и высота. Вот, и, ну, собственно, есть два уровня. Okay, I believe you. So and Да, и собственно, именно, то есть генеральный план имеет, ну, так, не имеет законодательного характера, в нем не указаны конкретных мер, тогда как именно на уровне местных планов, да, на уровне планов зонирования отдельных проектов требования приобретают уже законодательный характер и имеют уже конкретное численное выражение. То есть вот есть еще такая разница. Okay. And so there has been a gap between those two, and of course. To do zoning plans, there always are some kind of urban design projects as a basis for doing the zoning plan. Вот, ну и собственно вот между этими двумя уровнями снова упирает на момент, наверное, был некоторый провал. Ну и понятно, что собственно для того, чтобы план зонирования был разработан, нужно иметь какой-то план на уровне urban design, который описывает то, каким образом должна быть решена ситуация. But what we tried to do is to fill this gap I just tried to explain with putting a planning instrument into the between on a district scale and in a rather strategic way. So we call them strategic plans, and I will show you right away one example. And in this level, we try to link like the upper level and the lower level of the zoning. And the point in this and the difficulty in this is the processes are taking place like at the same time. So it's not first you have the urban development plan, then you have the strategic plan at the district level, and then you do the zoning and the projects. But in urban development, everything happens at the same time. So you have to learn from the very projects to transform them into strategic aspects, and you grab those aspects out of this general urban development plan that is needed and that has to be translated down onto the district level. Вот, ну и собственно именно проблеме отсутствия какой-то организационной структуры между двумя уровнями и посвящена работа Рене. То есть для заполнения этой пустоты они придумали нечто, что они называют стратегические планы на уровне районов. И для того, чтобы они работали, они, по их мнению, должны, соответственно, связывать между собой генеральный план и планы зонирования. Вот, и вот буквально после этого слайда Рене собирается показать один из таких планов, и то, каким образом он работает. Но одной из основных проблем с организацией вот этого уровня планирования является то, что в жизни, в отличие от планирования, все происходит одновременно. То есть у тебя никогда нет ситуации, когда у тебя есть сначала генеральный план, потом стратегический план на уровне района, и потом план зонирования. В действительности все происходит совершенно одновременно. И для того, чтобы сделать рабочий стратегический план, они вынуждены в какой-то степени брать какие-то моменты, какие-то ключевые идеи из уже существующих планов зонирования или уже предложенных проектов, каким-то образом их трансформировать и при этом добавлять информацию, которую пытается донести до них генеральный план. То есть это довольно сложный и динамический процесс. So, yeah, see those focus areas again. Those are parts of the city where we did those kinds of strategic district development plans. I will show one example for this part of the city in the very south.
But now you can ask, what do I need the dialogue for when I develop some kind of instrument, because it's like an administrative instrument that can be done at the desk in the office, can be argued with the decision makers, with the contractors, but what's the point in having a dialogue in this process? Вот, ну, собственно, вернемся чуть-чуть назад. Вот на этом слайде снова показаны фокусы роста будущего пространственного развития Вены. И Рене покажет нам проект, который располагается на юго-востоке, то есть, на юго-западе, то есть самый левый из проектов. Вот. И, собственно, для начала разговора об этой теме он задает нам вопрос, потому что понятно, что, ну, задаст вопросом, а зачем, в принципе, нужен диалог в процессе планирования, потому что с точки зрения технической, как бы, ну, план — это документ, который можно просто, ну, собственно, сделать, разработать, сидя за столом, да, написать его, начертить, и потом просто обсудить с теми, кто принимает, ну, конкретные решения по поводу принятия его или неприятия, да, и то есть для того, чтобы понять характер, нужно понять, зачем, в принципе, может быть, нужен диалог в планировании. Okay. So, I won't give a lecture about planning theory now, but the point in needing this dialogue in planning processes starts when you look when you observe this paradigm shift that has taken place in planning since the 60s when planning as a discipline developed, because long till the end of the 20th century, even planners argued and acted like with a method of a, like, in a godfather thinking. They, as you see, those two guys here wearing white coats, which was quite typical, being those rational, technocratical persons that order space and put everything on the right position. And that is the plan, that is the model, that is how it's going to be. So those guys also believed, like, in a strong leadership, in a strong state, also believed in a future that could be predicted, could be planned, could be designed, and surprisingly, they were wrong. So this changed, actually, in the 1980s, 1930s. People moved away. Planners moved away from those big technocratic plans that suggested to regulate and to fix everything, and turned to doing projects. But doing just projects was problematic too, because they weren't linked together and everything just worked isolated. So in, like, at the millennial turn, we could observe this so-called turn to the great plans again, but with a different focus, with a focus on more strategic planning. So, Вот, ну, собственно, Рене говорит о том, что для того, чтобы понять, откуда берется вопрос, зачем диалог в планировании, нужно немножко посмотреть на историю планирования. Опять-таки, он говорит о том, что не собирается давать лекцию по теории планирования, но все же нужно дать некоторую перспективу на вопрос. То есть для того, чтобы понять, откуда берется вопрос, нужно понять, в принципе, на некоторую смену парадигм, которая произошла в планировании городов в последнее время. Да, то есть если посмотреть на то, что каким образом выглядело планирование городов в 60-е годы и на протяжении довольно долгого времени, в том числе практически даже до конца 20 века, то планирование выглядело таким образом, что градостроители в некотором роде действовали в стиле крестного отца, можно даже сказать, да, то есть они считали, что они способны действовать максимально рационально, способны принимать максимально верные решения, упорядочивая пространство, да, и вот, но это были такие люди в белых халатах, да, то есть, ну, для себя, честно говоря, я даже не сразу понял, что это реально планировщики, а не там люди просто у автомата какого-то, да, и говорят, что да, часто вот люди так и выглядели, они были в белых халатах, и вот так вот отстраненно, с научным подходом, с большой уверенностью в том, что они могут предсказывать будущее, пытались спроектировать города,
И неудивительным образом у них это не получилось. Вот в результате в какой-то момент градостроители отказались от таких вот больших генеральных планов, да, в пользу работы по каким-то отдельным взятым проектам. И, ну, в этом были свои плюсы, однако было понятно, что эти проекты очень плохо были скоординированы между собой и были в большой степени изолированы. И в результате примерно на сломе тысячелетия, в районе 2000-х годов, произошел еще один слом парадигмы, и в некотором роде это снова был возврат к генеральному планированию, к такому цельному видению ситуации, но в отличие от предыдущего поколения, разница была в том, что практиковался более стратегический подход, более ориентированный на какие-то конкретные цели, которые, ну, на более узкий набор целей, можно сказать так. That was enough. Okay, I will keep it shorter. So what we are seeing now is that planning tries to be more strategic, meaning that you define standards, define the goal you want to reach, but you have the flexibility on your way to change the method, to change the path to reach this very goal. So especially long-term development, it can be necessary to change the tactic, to change the strategy, but what has to be fixed is the goal, is where you want to go. Вот. Ну и, собственно, то, что сейчас можно видеть в планировании, это так называемый стратегический подход. И если объяснить, что это, то это попытка закрепить какие-то конечные цели и определить индикаторы, которые будут показывать на их выполнение, но при этом иметь определенную гибкость в методах и путях реализации этого проекта. Да, и это особенно важно в долгосрочных проектах, потому что, ну, невозможно изначально предсказать, каким образом все сложится. Поэтому очень важно четко знать свою конечную цель, но при этом оставлять свободу для и пространства, для каких-то изменений в методе и способе реализации проекта. So, there are people who say that planners today are not more than some kind of moderators who put different positions together and turn this into a plan, into a strategy, into a development concept. But Klaus Overmeyer from Urban Catalyst's office in Berlin uses the metaphor of the planner being a DJ, which I prefer actually. So of course the planner uses different positions, different aspects, but he's making something new, something better out of it. Or Theo Deutinger uses the metaphor as planner being a coach, being a trainer, so putting the tactics, putting the strategy, but each and every player has to play on its own, so each and every project development path has to work on its own, but the main strategy has to be put by a strong position, by a strong goal. Вот, ну, есть несколько вариантов, каким образом можно описать вот это новое состояние планирования. Есть люди, которые говорят о том, что теперь, ну, фактически позиция планировщика не заведена до роли модератора, который всего лишь, ну, организует отношения между разными сторонами. Вот, и это такая не очень интересная роль, и такое описание Рене не очень нравится. Гораздо больше ему нравятся два другие варианта. Первый вариант – это представление о планировщике как о диджее, который не просто, ну, скажем так, сводит, смешивает разные стороны, но в результате получается что-то новое и интересное. Или другой вариант, который заключается в том, чтобы думать о градостроителе как о тренере, то есть каждый из игроков, каждый проект, он действует сам по себе, исходя из там, своих собственных способностей и интересов, но тем не менее все они увязаны в какую-то общую стратегию, которая позволяет каждому проекту реализовываться максимально успешно. Okay. So that's about the understanding of the role of planners. Now to a project. it's a project in this strategic district scale. I just talked about in a southern district of Vienna, so-called Leasing, which is a quite complex and heterogeneous and also quite dynamic district.
in the south of Vienna, as you can see here. It's one of the focus areas also marked in the urban development plan of Vienna. And just to get some impressions, I can't go into detail of this very space, but the tasks are quite complex, as there is a lot of different scales, a lot of different housing typologies, from post-war single-family housing to big-scale 70s residential housing. You've got remains of the past. It's an important industrial area up to today. You've got big-scale logistics centers and stuff like that. And you've got a quite dynamic chronology of growth in this area. Вот, ну, собственно, проект, о котором сейчас будет речь, называется Лизинг, да, такой вот, как бы его девиз, это гетерогенный, очень разнообразный район. Этот район расположен, как уже было сказано, на юге Вены, это одна из стратегических площадок для роста в городе Вены. Вот, собственно, она здесь есть на картинке, да, и, ну, не вдаваясь в большие подробности, ну, просто объяснить, что там происходит. Это довольно разнообразный район, разнообразный в том, какие типологии жилья там присутствуют, тут есть и построены вскоре после войны индивидуальные жилые дома, и при этом есть крупномасштабная жилая застройка 70-х годов. Кроме того, там до сих пор есть достаточно большое количество промышленности, которая по-прежнему активна. Вот. И кроме того, есть очень крупные логистические центры, которые расположены в этом центре, в этом районе. Ну и еще одной характерной чертой Лизинга является то, что это район достаточно динамически развивающийся. Ну и вот, как видно, за полтора столетия район был, ну, очень значительно застроен. Вот это его основные черты. Right. So, one of the tasks in this project was to handle this dynamic of growth. And a second task were like two handful or even more of defined projects that were either already zoned or even already in the building process. So in this whole area, all areas marked in red are development areas. And when you sum all those projects up, there are going to be residential buildings for up to 27,000 new inhabitants, which is quite a lot in Viennese scale. Вот, ну и, собственно, было две основные задачи, которые стояли перед этим стратегическим планом. Первая являлась, собственно, в принципе, каким образом справляться с таким темпом роста, который наблюдается в Лизинге. А вторая задача заключалась в том, что уже на момент начала планирования там было несколько проектов, ну, несколько даже, пару десятков проектов, которые уже были в процессе строительства, либо в завершающих стадиях процесса планирования. И если суммировать все эти проекты, то суммарное количество жилья, которое они должны были создать, предоставило бы возможность там жить 27 тысячам новых горожан, новых венцев. И это достаточно большой масштаб по венским масштабам, так что это довольно большой вызов. And to show what it means to build housing for 27,000 new people, I just summed up some facts. 27,000 inhabitants needs at least 15 hectares of additional green space, which is quite difficult to manage. More than 15 groups in kindergarten, about 70 primary school classes and 70 middle school classes, and of course a proper supply of public transport. So it's all this infrastructure that is added to just residential housing. We just talked about this need of infrastructure yesterday, which is sometimes left behind, hard to finance. And this is one of the points that is written on the first side of this urban development plan in Vienna, courage to the city, meaning not only building housing, but building all the other stuff a city needs. Вот. Ну, для того, чтобы попытаться понять, что значит создать жилье, что значит, что район вырастает на 27 тысяч, нужно, давайте назовем, что конкретно этим людям потребуется. То есть 27 тысяч новых жителей нуждаются в
по крайней мере 15 гектарах озелененных пространств, что довольно легко организовать. Кроме того, им нужно более чем 50 групп в детских садах, более 70 классов начальной школы, более 70 классов в средней школе и, конечно, соответствующее снабжение и обеспечение общественным транспортом. Это довольно большой масштаб инфраструктуры, который требуется. Ну и, собственно, это обсуждалось вчера в том числе и с Пашей. Это проблема, знакомая в Минске. И, собственно, нужно понимать, что именно вот этой задаче и этой проблеме адресуется лозунг, как бы, который написан на первой странице генерального плана, то есть храбрость городу, да, потому что очень важно не просто построить жилье, да, таким образом ухудшив качество, но в том числе реализовать все необходимые социальные сервисы, дополнительные услуги, которые делают город городом. So, what I want to show you now is more about the planning process, about the method we did it, about the method we did this dialogical process of planning, rather than the result. I will show some plans afterwards, but I will focus on the way how we reached this result and how we communicated with different stakeholders in each and every phase of this process. So of course we started with Ну вот, собственно, здесь на схеме вы видите описанный и изображенный процесс планирования, которым Рене и его компания двигались, реализовывая проект. Ну, собственно, он делает акцент на том, что важно не что конкретно они спроектировали, а то, что они использовали именно вот этот вот метод планирования через диалог. И, ну, сейчас он просто расскажет его более подробно. Okay. Actually, the text is mainly in German, only the headlines are in English, but you get an idea of what it means. So, of course, we started with some basic evaluation. So, we never start from nothing. There always are other documents, other projects, other plans already made to each and every development area in a city. Вот. Ну, собственно, для того, чтобы начать, естественно, Рене говорит о том, что всегда есть какие-то другие, более старые планировочные документы, какие-то проекты, которые были предложены для ситуации, и первое, что они делают, это, собственно, собирают всю эту информацию, оценивают то, что предыдущие варианты развития района. So, second step and the core of the whole process actually was a one-week workshop of perspectives. I will go into detail afterwards, where we worked with people from the neighborhood as well as with representatives from the city administration and from local politics. Вот, ну, собственно, следующий за оценкой текущей ситуации стадии и именно той стадии, которая является ключевой, был недельный воркшоп в попытке определения перспектив развития района. В этом воркшопе участвовали как сами жители района, так и представители местной администрации. Вот. Ну и, собственно, чуть позже Рене более подробно опишет эту стадию планирования. Okay. And on the basis of those results of this workshop, we did the very concept, put that into a final public forum to discuss it again, and then we finalized the strategic plan. Ну и, собственно, на основании этого недельного воркшопа была оформлена сама концепция перспективного развития района, которая была в итоге презентована на слушании для всех заинтересованных сторон, то есть для жителей и для администрации района тоже. So, I put in this slide to clear automatically Yeah, to make clear what kind of idea of participation we had in this project. When Friedrich von Borries from Berlin says participation is fiction, it's always the same people who are taking decisions, then he's right. Because in those kind of projects, it's not about building a parallel level of decision making. There are legitimate people who are taking political decisions, but what we are trying to do is to collect positions, turn it into planning strategies, translate it into planning relevant
strategies, and on the same hand, on the other hand, actually, explain how decisions are being made. Ну вот, собственно, к проблеме партиципации. Здесь Рене приводит следующую цитату. Партиципация – это фикция, решения все равно принимают одни и те же люди. Вот, и что говорит по этому поводу Рене, то, что цитата совершенно верна. Именно так и есть. Партиципация не является пыткой создания параллельной силовой системы, структуры принятия решений. Есть люди, чьими законными обязанностями является принятие решений по поводу тех или иных аспектов развития города. Что они пытаются сделать? Скорее, это собрать позиции и требования различных сторон, разных заинтересованных сторон, объединить, перевести их в планы и таким образом превратить их позиции в план. И, то есть речь не о том, чтобы создать какую-то альтернативную систему, да, а о том, чтобы максимально полным образом объяснить, каким образом работает существующая ситуация, и максимально полным образом объединить все стороны, позиции всех заинтересованных сторон. Надеюсь, я понятен. Если что, скажите, потому что при переводе могло потеряться. Да? Actually, we can discuss all the things later when there are any questions or when it's too complex. But now, what I want to show is how we worked, especially in this workshop of perspectives. As it was, actually, it was a quite impressive place. It was a former factory of where coffins were being made, like the wooden boxes you get buried in. But it was empty at the time we were there. So we had a whole factory hall for doing public forums, public discussions, like here. We had, where we prepared people with newspapers. We do this regularly to give people the opportunity to get informed in a language that's not planner's language, which is quite hard to change the language, being a planner, talking about plans. But with this media of a newspaper, we try to communicate the core of the planning goals. Вот, ну, собственно, на чем Рене хочет остановиться более подробно, это на том, каким образом был реализован этот вот воркшоп о перспективном развитии района. Им удалось получить в свое распоряжение довольно интересное и впечатляющее пространство, которое вы видите на фотографии. Это зал бывшей фабрики по производству гробов. Да? И это было довольно впечатляющее место, и все пространство было в их, собственно, распоряжении. Вот, и таким образом мы организовали там разные способы донесения информации для жителей, и одним из важнейших из них являются печатные издания, такие мини-газеты, которые они очень активно и регулярно используют, и они используют их для того, чтобы информировать жителей, причем очень важным моментом является, чтобы эта информация была донесена именно не на языке планировщиков, а на языке обычных людей, потому что понятно, что язык планировщика, язык планирования, язык архитектора достаточно сложен для понимания, поэтому очень важным является донесение основного послания градостроителя на языке, понятном обычному человеку. And what we also did, and that you see in the right picture, we showed newspaper articles and texts from blogs from civil initiatives from the neighborhood that were mainly against some projects. So we collected all those kind of decisions, made them visible, made them comparable, made them transparent, so to say. Not to swipe them away, but to make them discussable and to make them to a foundation of the whole discussion process. Ну и вот на правой стороне слайда показано что-то довольно интересное, что они сделали. Видите, здесь на стене прикреплены
распечатки и выдержки из различных газет, публикаций в блогах, которые, по сути, посвящены и критикуют отдельным проектам развития района. И что они хотели сделать таким образом, это показать, ну, собственно, всю критику, все обсуждение различных аспектов района и не пытаться замаскировать проблемные моменты, но, напротив, сделать их более открытыми, более доступными для обсуждения и сделать их основой дальнейшей дискуссии о будущем районе. So, yeah, just some kind of impressions from this workshop atmosphere. So, in the evening, we invited people to discuss some basic suggestions we prepared. So, we didn't start with a plain piece of paper when people came, but we drew some plans, and we call them... how do we call them, actually? we call them, okay, I'll find the word later. So we made some, I can't find the word. We made some suggestions, some graphic suggestions to have something to talk about, even to argue about, because what we observe is that it's always easy to be the same opinion when you just talk and when you just write some notes, but when you draw a line, you see what the consequences are, that the line is either this way or that way, and that's, in our experience, a main aspect in discussion processes. Вот, ну, to start with something. Вот, а на этом слайде показано несколько фотографий, которые позволяют вам представить, какой была атмосфера на вот этом вот воркшопе, посвященном перспективам развития района. А, собственно, каждый вечер жители были приглашены прийти в эту бывшую фабрику и обсуждать это развитие района. Но очень важно, что речь была не о том, чтобы обсуждать словесно, речь была о том, чтобы обсуждать что-то конкретное. То есть у них были подготовлены специальные такие заготовочки, причем они были именно графические, то есть не словесные, а более конкретные. И этот момент Рене считает очень принципиальным, потому что он говорит о том, что, ну, на словах, в принципе, как показывает опыт, договориться сравнительно несложно. Настоящие сложности и настоящие последствия решения становятся видны, когда вы проводите линию, и тогда становится понятно, какие последствия несет поворот линии налево или направо. И вот этот момент он считает одним из очень важных в организации такого рода мероприятий. So, and we also did professional workshops there. So what we did for this week is that we also transferred our office into this coffin factory, which was a really intensive experience, because after this week we saw that also we, responsible for this whole plan, learned a lot, because it was such a dense week, and it would have been different when we were at our office and had some evening events and maybe some workshops at the municipality or at some other office, and in between you do emails and calls and other projects and other stuff. But in this week we were on site the whole day, almost the whole evening also. So we were so concentrated on this space, on this area, on the people involved in this project, that it put us a big step further in the process. Ну, а вот следующий аспект этого воркшопа, о котором Рене хочет рассказать, он заключается в том, что помимо воркшопа с жителями происходил воркшоп и с профессионалами, в том числе с самими сотрудниками его бюро. Что они сделали? Они перенесли на неделю свое бюро в эту фабрику гробов, и весь день там сидели. И это была очень напряженная и информационно интенсивная неделя. И он говорит о том, что он понимает, что это было очень полезным опытом, потому что если бы они остались в бюро, то они никогда не смогли бы столько узнать о районе, потому что они были бы постоянно поглощены
какими-то имейлами, какими-то звонками, какими-то другими вопросами, связанными с другими проектами, и что они никогда не смогли бы узнать так много, если бы они просто сидели в офисе и, допустим, ходили на какие-то отдельные совещания в мэрию с жителями или еще каким-то другим образом. И он видит это очень правильным шагом, именно перенести свой офис на то самое место, где расположен его проект, потому что в течение недели именно вот процесс получения информации от жителей, от остальных заинтересованных сторон был очень интенсивный, они узнали гораздо больше, чем могли бы каким-то любым другим образом. Okay, what we also did is so-called expeditions, where we fixed different routes to different topics on three different days, and we invited people from the neighborhood to join us, and we asked them to guide us. So we actually joined their expedition. They were the local experts, took us at our hand and showed us their places, showed us the places we had to focus on, have to be aware of, showed us specific problems like missing bike lanes, stuff like that, or missing park accessibility, stuff like that. So we switched roles in these expeditions, listened and learned in those tours. Вот. И еще одним инструментом исследования района, который они использовали, были так называемые экспедиции. И, может быть, в какой-то степени вопреки названию, на эти экспедиции они скорее присоединялись к местным жителям, и именно местные жители их вели на таких экспедициях. Именно они показывали планировщикам какие-то моменты, на которые, по их мнению, нужно обратить внимание, какие-то вещи, которые нужно иметь в курсе, в курсе которых нужно быть, да, ну и какие-то недочеты, которые нужно исправить, например, отсутствующие дорожки для велосипедов или еще что-нибудь. And again, in the evening we discussed those afternoon of expeditions. We did public talks again for all those who couldn't take part in those expeditions, and we reflected and translated those pieces of knowledge into planning relevant aspects. Вот, ну и, собственно, экспедиции имели дело днем, а вечером происходили обсуждения того, что было на них увидено. Вечером происходила попытка рефлексирования и обсуждения каких-то новых предложений и новых моментов, которые возникали по поводу каких-то недостатков или важных моментов в развитии района. So, and again, just because I like this picture so much, then we get back to our actual office, did all the planning with a lot of talks in between, of course, and then before finishing this strategic plan, we again showed it publicly, discussed it publicly, made an exhibition of the draft of this document to give the opportunity to comment it and to show maybe aspects we haven't focused on properly. Вот, и, собственно, после недели этого воркшопа ребята вернулись, собственно, в свое бюро и начали работать над стратегией, естественно, не прекращая коммуницировать с местной администрацией, с местными жителями, но уже из своего собственного офиса. И перед тем, как завершить стратегию окончательно, они снова организовали слушание по ее поводу, была организована презентация и выставка, вот для того, чтобы дать жителям еще один шанс каким-то образом прокомментировать предложенную стратегию и каким-то образом указать на какие-то еще моменты, которые были, возможно, упущены или которые требовали большего внимания в их итоговой стратегии. So, and just to give you an idea of the result of this plan, I won't go into detail, don't be afraid again. So you see in gray all those urban design projects, housing projects that have already been decided at this stage of the planning process. So we tried to wave them into the bigger scale, district scale.
and we pointed out like some main aspects as important green grids that have to be linked, or mobility grids that had to be linked, or important local centers that had to be made stronger, more dense, and we linked specific specific topics and specific to-dos, I might say, to each to different parts of this district. Ну и вот для того, чтобы вы получили представление о том, какого рода документ получился в итоге, вот этот вот план, опять-таки, он говорит, не бойтесь, тут не так много будет таких вот картинок, да, серым показаны уже продвигающиеся проекты жилищного строительства, которые были упомянуты изначально, да, и на плане показаны ключевые моменты, которые нужно было добавить в план, да, то есть, например, такие моменты, как содержание, поддержание и развитие зеленой сетки, да, которая показана, понятно, зеленым цветом, да, то есть попытка создания непрерывной зеленой такой сетки, которая располагалась бы на всем районе, в том числе это создание непрерывной транспортной сети, да, и были на основе этого изложены конкретные требования, конкретные рекомендации, конкретные моменты, которые нужно сделать для каждого из реализуемых проектов. Вот. Okay. And what you see in this plan is that it's quite abstract. So you can't see proper houses. For some people, for quite a lot of people, actually, it was hard to find their own home when they like searched on the plan where they lived. But still, we say that it's important to start at a quite early, actually at a very early point, with those kind of dialogical processes, even though like this immediate affection isn't given, because a lot of people don't see the direct change, the direct development in the neighborhood or at the opposite side of the street. But still, you have the opportunity to explain what kind of changes are coming up in this area in the next 10 or so years. Вот, ну, собственно, что можно сказать о вот этом плане, то, что он достаточно абстрактен, настолько, что для многих жителей было достаточно большой проблемой найти, где конкретно расположены их дома относительно того или иного предлагаемого элемента. И, ну, Рене говорит, что понимает вот этот уровень абстракции и понимает его ограничения, он говорит, что несмотря на это, очень важно воспользоваться такой возможностью включить жителей на самом-самом раннем этапе и организовать совместный процесс планирования, даже если жителям впоследствии будет, допустим, очень сложно соотнести со собственными ощущениями то, что предложено в этом плане. Но, тем не менее, этот план в очень абстрактном смысле дает представление о том, что конкретно произойдет с районом в ближайшие 10-20 лет. Because sometimes you start with those kind of public dialogical processes, some kind of participation processes, when there's some kind of protest. But at that point, actually, it's too late. И это очень важно, потому что зачастую партиципация или любое взаимодействие с жителями начинается только тогда, когда возникает какой-то конфликт, но правда в том, что в этот момент уже слишком поздно что-то делать. So I can skip that. Okay, so that was this one project. I don't know how much time I have left, because no more time. Because I can 10 minutes for me or for him. Okay, that one is shorter, but if I'm allowed to use those 10 minutes, I will show you a different project in a different scale, in an urban design scale, and it also shows the other focus of our office, because on the one hand, we are doing planning projects, where we are responsible for the plan itself, and on the other hand, we also do planning processes, where we are not responsible for the content of the plan itself,
other planners doing that, but we are designing the process. We are putting up the questions that have to be answered in the very process. Ну и вот Рене говорит о том, что у него осталось уже только 10 минут, но в течение этого времени он постарается рассказать о другом направлении работы его бюро. Это будет проект, который как бы с точки зрения организации располагается на уровне urban design, то есть где-то посередине между архитектурой и городостроительством. И, собственно, двумя фокусами его бюро является, с одной стороны, проектирование как таковое, с другой стороны, они занимаются проектированием процесса проектирования, то есть такой ситуации, когда они не ответственны и не работают с самим содержанием проекта, но скорее занимаются именно организацией самого процесса. Okay, so this project is located in this district, which is growing strongest, as I said before. It's in an area quite heterogeneous as well, next to a metro line that is newly built to a actually to the, I think it's still the biggest urban development project in Europe, the so-called Lake City, on a former military airbase. Вот, собственно, этот проект, так называемый Хаусфельд, он располагается в самой быстрорастущей части Вены. Эта территория также очень гетерогенна, и вот, собственно, она показана красным. Она расположена поблизости с новой станцией метро и в целом соседствует с проектом, который, как говорит Рене, по его мнению, по-прежнему является одним из самых крупных, если не крупнейшим, жилым районом проектной застройки в Европе, так называемым приозерным проектом, который располагается на территории бывшей военной базы. So, this is the site. It's about 25 hectares large, and there are two complex situations that made us suggest a very specific kind of planning process. A, the spatial context is quite complex, as you see in the background is again a logistics center, like a big scale architecture. You have mobility infrastructure, you have small scale single family housing and all different typologies of residential housing that has been brought up in the 20th century. So the second difficulty? Or? Oh, the second difficulty is that in this area there are 15 different property owners. Ну, собственно, вот участок, его площадь равняется около 25 гектаров. И здесь есть два рода сложностей, сложных аспектов, которые привели к тому, что Рене и его компания предложили именно определенный дизайн процесса проектирования. Первая группа сложных моментов заключается, собственно, в самой ситуации, в самом участке, а именно в том, что его окружает. Это, во-первых, соседство с крупным логистическим центром, это такая очень крупномасштабная архитектура, вы видите ее на заднем плане. С другой стороны, на переднем плане вы видите очень такие маломасштабные индивидуальную жилую застройку. Кроме того, по периметру участка происходит такая крупная инфраструктурный объект, то есть линия метро. Это первая группа сложностей. С другой стороны, проблема заключается в том, что на территории участка было целых 15 владельцев. Да? То есть участок состоит на самом деле из 15 участков с точки зрения владения землей. Okay. And what normally would happen when there are different property owners on a site like that, which are like small agricultural stripes actually, so it's like really small pieces of land, and each and every stripe would be developed individually without noticing the neighboring plots. Вот, ну и что обычно происходит с такими проектами, когда у вас есть очень много разных землевладельцев, как здесь 15, а участки в данном случае являются очень узкими участками бывшего сельскохозяйственной земли, то, как правило, такие проекты реализуются таким образом, что каждый из участков застраивается без какой бы то ни было оглядки на соседние, поэтому он представляет такую довольно разнородную среду. So, and when you have the demand on developing like a real urban area, a urban district,
you need to get more than just residential project next to residential project next to residential project. Вот, если у вас, конечно, есть цель создать что-то большее, чем просто жилую застройку, а именно жилой район, да, полноценный городской район, то, конечно, вы нуждаетесь в какой-то координации действий, да, вам нужно что-то большее, чем просто один проект жилой застройки, соответствующий с другим, с третьим, четвертым. And now I'm gonna do it quicker. We prepared like the main tasks, the tender of this process. Вот, они подготовили, собственно, основные задачи, да, подготовили процесс тендера, посвященный планированию этого участка. Mm-hmm. And what you could do when you have a development area like that, you could do a classical urban design competition. But as I said, because of all those complex about the complex task spatially and the complex owner situation, the city decided to make us design a different process, because in a competition you would have the task, then the planner's plan, and at the end you have a result whether or not you like it. Вот, ну и, собственно, что можно было бы сделать в такой ситуации, это можно было бы просто поступить, как это обычно принято делать, то есть организовать архитектурный конкурс, да, это то, каким образом это получается, но суть в том, что в такой случае вы получаете, ну, скажем, вы организуете конкурс, потом у вас есть какие-то результаты, и, ну, вам нужно каким-то образом на них повлиять, вот, и этот обычный способ реализации проектов, от него вынуждены были отказаться, и поэтому местная администрация предложила Рене и его бюро сделать какой-то специальный способ реализации проекта и его разработки. Okay, and now I was quite imprecise. Whether or not you like it isn't quite correct, because there is a jury at the end of a competition and they decide in the best way for the best project, of course. Ну и Рене говорит о том, что он оговорился, конечно, ну не то чтобы ты получаешь какой-то результат, там нравится он себе или нет, на самом деле, разумеется, есть жюри, которое пытается выбрать тот проект, который, ну, максимальным образом соответствует запросам, но тем не менее. But still, because what you have to know is that the owners of those properties are at the same time the developers of mainly housing projects. Вот. Ну и нужно иметь в виду еще, что сами владельцы этих участков, они же являются, собственно, застройщиками этих жилых проектов, которые они хотят возвести на своих участках. And not only of housing projects, but of social housing projects, where there are special frameworks to make those projects affordable. Вот. Ну и кроме того, они строят не просто жилье, но кроме того еще и социальное жилье, которое организуется с помощью специальных рамочных, ну, с помощью специальных рамок, которые позволяют сделать такое жилье доступно. Ну, то есть какие-то определенные правила, сколько там жилья ты должен построить по такой или иной цене. So it was quite a complex task, and it was important to make sure that everyone involved in this process was aware of this special framework to get this social housing to make it work with the result there is at the end. Вот, ну, собственно, это был довольно сложный процесс, потому что очень важно было сделать таким образом, чтобы все заинтересованные стороны были в курсе того, что есть поставленная цель, да, то есть реализация в том числе и социального жилья, потому что, ну, без этого реализовать проект было бы невозможно. And so we made out of this so-called black box planning process, a classical competition process would be, into a dialogical planning process, where we, within the planning process, we made it possible to communicate different stages of the design with different people. So there were different planning teams. I will come to that later and very shortly. So the developers were involved. The city administration was involved. So those guys who are responsible for carrying the project on with the zoning and all that stuff when all the other planners are long gone. So they were involved to get understanding for the project. The local politics were involved, who have to carry those projects as well, of course. And the local people were involved to, again,
get an understanding of what's happening in future in their own neighborhood. Вот, ну для того, чтобы избавиться от этого вот, ну, обычного такого конкурсного способа проектирования, да, который Ренес сравнивает с таким проектированием, как черный ящик, да, то есть вы вкладываете какую-то информацию, на выходе у вас что-то получается, вы не понимаете, как оно происходит, да, они решили этот черный ящик раскрыть, да, и у них были вот эти их команды архитекторов, которые работали над проектами, они организовали их общение с местными политиками, с местной администрацией, и с местным бизнесом, в том числе с местными жителями, для того, чтобы все они были в курсе, что в принципе происходит с их районом. Вот. И, ну, таким образом, с проектом были знакомы все те, кто будет с ним жить тогда, когда планировщики давно отправятся в какое-то другое место работать или делать все, что им захочется. And so, again, this table is mainly in German, but I will only focus on the main faces, and then I'm almost done, actually. What did this cooperative planning process, as it was called, look like? At first we had an open application, so we were looking for 3 urban planning teams and 1 team of landscape design. They applied, and an independent jury selected 3 teams plus a landscape team, and they came together in a first workshop and started to do 3 first drafts. So they were at the same workshop. They had interchange, but every team worked on their own concept, knowing what the others are doing. So compared to a competition where it's anonymous, they knew what the others were doing, but still they were competing in the sense of having the better concept. Вот, ну, собственно, каким образом выглядел процесс планирования, да? Начался он с заявки, был открытый набор по заявкам, и в результате него были отобраны 3 команды планировщиков, 1 команда дизайнеров, ландшафтных дизайнеров, их всех отбирало, конечно же, жюри, и вот эти 3 команды планировщиков и 1 дизайнеров, они отправились на открытый воркшоп, на котором они, собственно, работали с местными жителями, местной администрации, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Они работали над своим районом. Вот. Они работали над проектом, да, постоянно находясь в общении с заинтересованными сторонами, но что важно и что является одним из ключевых аспектов, они в том числе были в курсе того, что предлагает каждая из конкретных команд, да. И это ключевое отличие от конкурса, когда вы участвуете анонимно, да, никто не знает, что предлагают другие команды. В этом случае каждая команда была в курсе того, каким образом действует другая команда, но при этом она делала свой собственный проект, да, у них были свои собственные цели, свои собственные концепции, которые они разрабатывают. То есть они были одновременно и в курсе работы других проектировщиков, и при этом делали что-то свое. То есть 3 концепции? Да, 3 концепции. Но при этом каждая была в курсе того, что делали все остальные. Okay. And at the end of this first 3-day workshop, the jury came together and gave every of the 3 teams recommendations of how to work on with every of those 3 concepts. Вот и по завершении этого 3-дневного воркшопа все 3 концепции были представлены перед жюри, которая дала каждой из команд рекомендации по тому, каким образом в дальнейшем разрабатывать проект. Then they had 1 month time to work, every team back home at their office to work on their concept. Ну и после этого все 3 команды планировщиков и дизайнеров, они отправились к себе домой в офис, и там в течение месяца у них было время для того, чтобы закончить их концепции, доработать их с учетом рекомендаций жюри. And then in the second workshop, all 3 concepts were presented towards the jury, towards the city administrators, towards the people who check if the city will be able to finance it, if it's technically realistic, if everything works. Also, the firefighters came and said if you can like handle it with the big trucks and stuff. So technically, financially, politically, all 3
conceptually, of course, all three concepts have been discussed and proved. Вот, и после этого месяца был еще один воркшоп, на котором каждая команда показывала свою концепцию, причем она показывала ее жюри, она показывала ее местным жителям, показывала ее представителям администрации, представителям различных, в том числе коммунальных служб, таких, например, как пожарные службы. Да, то есть каждая команда после этого, ну, после этого, в общем, все проекты обсуждались еще раз на отдельном воркшопе после их доработки. And then at the end of the second workshop, one of those three concepts has been selected by the jury, and this one project then was finalized by the responsible team, and the other two teams left the process. Вот, и только после вот этого вот всего длительного процесса была отобрана одна из команд, которая была признана победителем, и эта команда продолжила и завершила проект. Вот, то есть такой долгий процесс. Mm-hmm. And so that was the big difference compared to a classical competition that you had in the design process. And urban design is quite a complex task where you have to think about aspects have to be thought with. So in a classical competition, all those questions would come later when you have a decision for one concept. And that could be quite risky because when you afterwards put all the technical, financial, conceptual things into this winner concept, it could happen that you can't recognize this concept afterwards. So that was the quality in this process. Ну, собственно, причиной, по которой именно такой сложный двуступенчатый способ проведения воркшопа был выбран, заключается в том, что работа на уровне urban design – это очень сложная работа, потому что нужно одновременно учитывать очень большое количество факторов, как концептуального характера, так и различных ограничений, связанных с инженерной инфраструктурой и тому подобным. Если бы это было обычное соревнование, при котором выбирается проект-победитель, и только потом к нему предъявляются все требования, там, инфраструктурные и все остальные, то в этом случае был бы большой риск, что проект-победитель, имея в виду все необходимые требования, было бы сложно в нем самому знать, да, и в этом был бы большой риск. Именно поэтому они избрали такой вариант, когда все требования к проекту предъявлялись к нему изначально, и как бы, победитель избирался, исходя из способности удовлетворять, в том числе и этим требованиям. Okay, so now I'm gonna skip all those atmospheric pictures of the workshop and come to my final three conclusions, and then I'm done. So those are the three concepts, actually, and Team A got selected with quite a nice concept. And so the jury discussed it. That is the selected concept, and that is the result, which is just being finished, like in the upcoming weeks. Yeah, I can't comment that. So, to sum up those points, why is it important from our point to do dialogical discursive planning processes in this scale of urban districts? It's that you create reliability, because in this scale you are handling with long-term processes, so you need a robust basis and a robust perspective that's building a grid for all the different individual projects that either are already there or will come later on, but they all know where to be put. Ну и вот в завершение своей лекции Рене хочет назвать три основных пункта, основных момента, по которым он считает очень важным использовать именно такое дискурсивное, основанное на диалоге планирования. Первый – это необходимость в надежности, потому что на уровне района очень важно иметь какую-то систему, организующий принцип, который
позволит реализовывать текущие проекты, да, и при этом он создаст среду, которая позволит реализовать те проекты, которых пока что еще нет. Вот, и именно на уровне района эта потребность ощущается, возможно, больше всего. And the second point is that with those kind of planning, you build confidence and understanding for the very planning. You make those complex, and in this level it is complex planning. You make those tasks visible, and you make decision-making processes transparent. But again, you don't build parallel decision-making processes. Вот следующий пункт, по которому такой тип планирования необходим на этом уровне, заключается в том, что есть необходимость в том, чтобы в планировании была определенная уверенность и понимание. То есть такое планирование позволяет сделать процесс принятия сложных решений прозрачным и понятным, да, понятным в первую очередь для жителей, и позволяет быть уверенным в том, что проект будет реализован. И опять-таки Рене упирает на то, что это не попытка создания альтернативной системы сил, да, это просто попытка максимально ясного и понятного для человека донесения того, каким образом развивается проект. And the last, and in my opinion, the most important point is that in those kind of processes, everybody participating is learning from one another. And this doesn't only mean that in more classical participative processes that the people, like the civic, is getting involved in planning processes, but all the other stakeholders as well. And so when everyone has an idea of how the plan gets to the of how the idea gets the plan, then everybody can carry it on. And that's really important in planning, because when we are done with our strategic whatsoever, and it's printed in a fancy book, then we are gone. And then this book has to be transformed into pieces of a city. So other people are responsible then, in the administrative offices, in local politics, in the investment offices, and they have to have an idea of what the plan means, and they have an idea when they are involved from the very beginning. Вот, ну и, собственно, еще один момент, последний, по мнению Рене, самый важный, это то, что такое планирование, дискурсивное планирование, дает возможность всем сторонам учиться друг у друга. То есть речь не о том, чтобы просто, как в классическом партисипативном планировании, жители были вовлечены в процесс планирования. Речь о том, что в процесс планирования на всех этапах должны быть вовлечены также те, кто будет его впоследствии реализовывать, местный бизнес, администрация. Потому что правда в том, что после того, как проект завершен, да, архитекторы куда-то отправляются, а вместо них остается, вот, собственно, напечатанный на красивой бумаге их планировочный документ, и такой процесс планирования позволяет быть уверенным в том, что те, кто будут его реализовывать, будут превращать ваш план в реальные части города, сделают его действительно таким образом, вы договорились его сделать. И это очень важный, едва ли не ключевой момент всего подхода. So, and without wanting to be arrogant in my final statement, but after our experience, the result of those planning processes, meaning the plan itself, probably wouldn't be any much different without all those dialogue stuff and participation stuff, because in classical planning processes a lot of people are involved that know how planning works and are professional and put the most important things together. So the plan as the result itself would function technically, professionally. But the plan only works when it's carried by all the stakeholders you need to carry it. And that's why you have to look for the dialogue with those people.
that's my experience, and that was my lecture. So thank you very much. Последняя фраза от Рене говорит о том, что в принципе он не хочет показаться надменным, но он понимает, что, конечно, результат классического планирования, сам план, возможно, никак не отличался бы от того, что было предложено на его воркшопе, но на тех проектах, которые он реализовал. Но ключевая разница в том, что при том способе ведения проектирования, который он предлагает, можно быть уверенным в гораздо большей степени, что проект реально будет реализован, потому что ты понимаешь, что все, от кого зависит реализация проекта, в гораздо большей степени понимают и разделяют общие ценности и то, что в самом плане заложено. Ну и, собственно, на этом заканчиваю лекцию и благодарить нас.